Здравствуйте, грантоводы! Хочу вам рассказать об одной неисправности этого автомобиля. Не у всех, конечно, она есть, но у многих. Многие жаловались. Читал в группах, сообществах. Жалуются на стук при езде по неровностям. По гравийке, по камешкам, по маленьким кочечкам. Едешь, когда в этой стороне внизу сильный металлический стук. Перебирал все. Делал не раз диагностику на СТО. Ничего мне там не сказали, не показали. Пробовал, менял люстры, шаровые, гранаты. Результата никакого это все не дало. Добрался я до рулевого карданчика. Причина как раз была в нем. Вот видите, я снял панель, чтобы добраться до него. Показать вам. Стоял у меня вот такой составной рулевой кардан. Снял его, купил новый. Через 100 километров та же история. Снял второй, купил третий. Не успел отъехать от СТО. Стук такой же. Дело в люфте. Вот в крестовинах есть люфт. Прямо новый карданчик в магазине я проверял. Уже есть люфт. Причем вся партия такая у них. Ну, раз нарвавшись в магазине на карданчик, как я читал, по отзывам хороший, цельнометаллический, решил купить. Цена его 1600 рублей. На установку у меня ушло примерно час-полтора, так как он размером чуть-чуть больше. Помучился, но как видите, это все реально. Вот он стоит. Вот цельнометаллический, не составной. От стука от этого я избавился благодаря ему. Но тем не менее, за 4 месяца уже один раз пришлось подтягивать вон ту гаечку, так как бывало простукивало. Сегодня решил разобрать, подтянуть еще раз, потому что опять начало чуть-чуть стучать. Ну, уже знаю, что это не страшно. Сейчас подтяну и все оно уберется. Не знаю, почему оно так сделано. Ладно, у меня у одного так было, много у кого. Такая ерунда. Ну вот, смотрите, грантоводы. Попробуйте, может получится и у вас.